рисовать Бейблейд 3D-ручкой. Привет, друзья! И пока вы вот в этом видео голосуете, какой следующий Бейблейд вызвать на арену, по вот этому шаблончику мы попробуем нарисовать Волтрек. Да. Я думаю, будет прикольно. Да. Давайте посмотрим, какого цвета пластик нам понадобится для рисунка. Синий, однозначно, да? Да. Так, желтый, красный. Вот здесь у нас есть оранжевый. Белый. И белый это мы будем рисовать, ну там, где прозрачно. И потом диск нам надо будет тоже нарисовать белым цветом, потому что, ну, прозрачно, и пластика 3D-ручки у нас нету, да? Да. И, наверное, его и не бывает прозрачного. Да. Ну что ж, начнем. Да. Не забывайте ставить лайки. Да. Ну что ж, начнем. В нашу ручку 3D-дудлер мы вставили стержень и готовы рисовать. Да. Почти основа у нас уже готова. Теперь нам надо нарисовать сам символ Волтрека. Да. Да, давай. Буква В. Отлично. Вот что у нас получилось. Да. Не судите строго, Тимофею всего лишь 6 лет. Но мне кажется, для 6 лет вполне прикольно. Да. Но это всего лишь основа. Нам надо еще нарисовать диск и наконечник. Да. Теперь рисуем диск. Давай, Тимофей, начинай рисовать диск. Сейчас красный пошел. Да, надо подождать, пока уйдет красный пластик. Так, давай посмотрим, Тим, что у тебя получилось. Посмотрите, какой диск. Даже вот эти пимпочки, которые надо вставлять. Ну что, попробуешь вставить, собрать его? Конечно, да, сейчас. Давай. Получается? Да. Так, вот мы собрали наш плоский Бейблейд Волтрек. Но теперь сюда нам надо еще наконечник, да? Да. Саму юлу, сам волчок вот этот вот. Ну, давай сейчас будем делать его. Так, да. Мы его уже завернули вот так вот в этот скотч.
И сейчас будет Тима что-то рисовать. Посмотрим, получится у нас или нет. Да. Давайте наш драйвер соединять к диску. Давай. Будем его сразу прикрепим, чтобы он не отлетал. Конечно, было бы прикольно, чтобы он был совсем разобранный. Ага. Но это же все-таки пластик. Да. Ну что ж, наш Beyblade готов. Да. Посмотрите, какой у нас получился Волтриек. Да. Смотрите, какой крутой. Кому понравился мой 3D Beyblade, ставь лайк и подписывайтесь на канал Team Beatish. Пока-пока. Пока, друзья.